영상편집 <목소리도> 및자제다 Ми хочемо кращого життя, всі ми хочемо кращого життя для своїх сім'ї, для своїх дітей, для своїх батьків. Кожний цього добивається як може, де віддають віддали найцінніше, що в них було. Я особисто прийшов сюди для того, щоб і завдяки ним, завдяки тому, що їх нема, ми, можливо, і так і мусимо жити в кращій. Душа за тобою, рідненька щемить, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю, було в мене одна.

и святому духу, и всего сошедшего, и узнаком продышивший, я же пронуку Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Что проси. Подай, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Твоему даровал и сам Господу душа Божия, душа что все вместе с Ветлем, вместе с Словом, или на помощь и благи, и человека любит, прости им, Бога простит. Я конечно, человек же

скорбящих, с инициативы наших перенести тем, которые пострадали и чувствуют это сердце жизнь, Мы собрались, чтобы почти... чтобы Хочу вам напомнить и сказать, что на протяжении года, сегодняшняя суббота, суббота перед зашествием Духа Святого и суббота перед Великой Мужчиной Господа, чтобы Господь простил всем всех которые... чтобы Господь помиловал чтобы Господь и нас как-то обозрел. Благословение Владыки сегодня мы совершали в храме Божьем. И вспоминали, дорогие мои, нужно вспомнить, нужно молиться о них. Какие бы не были тревоги, молиться нужно всегда. Так как человек в душе. Поэтому молиться нужно и о себе, и о семье, Молитесь, чтобы был мир, чтобы было понимание, чтобы было... Нет другой ценности, которая бы превалировала над этим. Они отдали свою жизнь. Молодые, в возрасте, дети. Но они в тех поминальных службах, которые вы будете проводить еще. Надеемся, что во всех тех населенных дел от их жизни Надеемся, что их жизнь будет была та победа, которую мы с вами сможем сберечь и сохранить. Потому что я прошу вас всех сейчас, минутой молчания, почтить память всех. Кто... Слава! слава Украине! Слава! слава Украине! Перед их родителями, перед их отцами, если хватит мужества, я думаю... Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! слава Украине! люди, да, Я тут, Даша, я тут и вступал в эту партию на местах развиваться и экономично. И мы каждый должен друг по рукам тем чиновникам и тем слугам народа, которых тут выбираем. Он будет, не знаю, будет или нет. Будем болеть за Новосели. Но благодаря оборотням, которые заехали в нашу страну, это и фальсификации делали на каждых выборах, на каждых точках. И душу со 150 гривен. Из-за гречки, килограмм гречки консерву. Вонючий. Не думал об этом. Дорогие друзья, Давайте мы понимаем, что... Э, директора школ выполняли свою задачу, кто там при посадах, хто ж на виборах боясь? меня є предложение. Давайте України. А насправді ми залежні. Ми залежні від чого? Від того, що наша країна в районі і наша влада вона прикриває ці злочини. Спочатку. Якщо вы прикрывали эти злочины все, вы прикрывали и знали про это. Все знали, что гроші <соединяем> <Все знают, соединя> <это>, что... идет. <соединя> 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 я хочу обсуждать. Мы все люди. Нам пришло слово. Я хочу сказать слово. Мы виноваты друг перед другом все, потому что мы люди и мы. Да. Мы стали, посмотрели не так. Я прошу вас всех для того, чтобы в этом городе было, я не знаю, Божья благодать над этим городом. У этих людей, которые фотографии там, у тех, которые, о которых мы еще можем их попросим у них прощения и скажем, пусть души их покоятся леско, там, где им праведником, там, где им положено. И прошу вас, Это, всегда, я голова, всегда готова до ответа на любые ваши вопросы. Никогда. Дорогие сестры, я вас прошу. А ну, Мы тут знаем все друг друга. Дорогие мы мои, это стало самое главное, что Но за тринадцать лет он на 9 мая. Памятник афганца, Голодомора. Я надеюсь, что да. этот памятник тоже будет там -то чередоваться, годами. Только я прошу об одном всех, Когда которыми встречаемся на 9 мая. Памяти... Спасибо, Спасибо всем! всем.